Дорова дяв бо. Айының бидән. Эрәуінің ұмыт. Үгудеу торам үпкүттіп. Нян, дөнтіл бо. Тольчетіп. Здравствуйте, друзья. Сегодня мы будем учить слова на венском языке. Чукачар. Чукачар – птички. Хятук хятла доникан, мэндоли иканикан, прынгатиндак готы, кочукакар чукачар. Укчен мэты мэрдоли, чипи-чипи-пи-пи, би иду бидим. Хятук хятла доникан, мэндоли иканикан, прынгатиндак готы, кочукачар чукачар. Укчен мэты мэрдоли, чипи-пи-пи, би иду бидим. С ветки на ветку, напевая песенку, пролетают птички. Чипи-пи-пи, где я буду жить? Итикня, сова. Ка-ка-ка, гоникан, рак як домала иканрын. Эву, рак эгден ити, эгден ясал, итикня к. Мимылыттын. Ка-ка-ка, гоникан, рак як домала иканрын. Эву, рак эгден ити, эгден ясал, итикня к. Мигамлыттын. Кто это в лесу? Ха-ха-ха, говорит. Это сова, большая голова, и серые глаза, и радостно поет. Рыбу дён турбу, Татьяна Глуна, Куналду Дукчан, Ноган Уянди поселок Лабилеттын. Рылбу дён тулбу, Татьяна Гулуна, Куңалду Дукчан, Ноңан Уянди поселок Лабилеттын. Эти детские стихи написала Татьяна Гулуна. Она живет в поселке Уянди Усьянского улуса. Дябо, те меню нэля, куңакы канты үчіддін. Ноңын Сонечка ғырбын. Ноңын үрір менің ұлай жаттын. Нян үудеу тұрамхан, үудеу дөнтымхан. Әвінәклі тек құрдай кім ұшыддын. Үудеттіп тиде. Әрәуінің ұмыт, үудеу тұрам ұп құттып. Тек, ішілдәрі плавай стала. Айт бидаура, өвісілі, өвін тора маңырғыр, хүпкітта орман руалды. Өвін тора не бидин, өвін бидин. Орын бидин, өвін бидин. Те, бақылдырек лауаристала, дағырет. Дорогие друзья, ко мне сегодня на студию пришла девочка Сонечка. Девочка Сонечка всегда рядом со мной. Она всегда ходит рядом со мной на разные праздники, на встречи. Девочка Сонечка очень веселая девочка. Она красивая. Посмотрите на ее глаза. Какие они глубокие и красивые. Мы с Сонечкой с вами прощаемся. До новых встреч. До свидания, друзья!